China, Shiyu Wang and Jinju Liu. Девиз любых соревнований по фигурному катанию – кино не будет. Будут танцы. Российские красавцы Виктория Синицына с Никитой Коцалаповым и Анна Яновская с Сергеем Мозговым сегодня представлены в одной и, согласно рейтингу, даже не сильнейшей разминке в соревнованиях на Skate America, но мы-то знаем, верим и надеемся, что именно нашим спортсменам удастся стать сильнейшими в этих соревнованиях и обойти в том числе и вице-чемпионов мира, учеников Игоря Шпильбанда, Мэдисон Чока и Ивана Бейтса, и здорово прибавивших за последний сезон канадцев Пайпер Гиллис и Поля Пуарье, и вчерашних юниоров, так же как и Яновская с Мозговым, Кейтлин Гавайек и Жан-Люка Бейкера, и, конечно же, украинцев Александру Назарову и Максима Никитина. Все эти 4 вышеозначенные танцевальные дуэты будут выступать уже во второй группе участников. Ну а в первой, кроме россиян Синицыной, Коцалапова и Яновской, Мозгова, также представлены американцы Анастейша Канушо и Колин Макманус, и китайский танцевальный дуэт Сюдзи Ван и Синью Лю. Чего ожидать от китайцев, честно признаюсь, теряюсь в догадках, потому что очень непросто предсказать, на что способны китайские танцоры. На что способны российские спортсмены, мы с вами знаем прекрасно. Осталось только, чтобы они сумели продемонстрировать свой истинный потенциал. А потенциал у них практически безграничный. Уже притерлись друг к другу и Вика с Никитой давным-давно на высочайшем уровне. Правда, все это время только по юниорам выступали и Аня с Сережей. В общем, ожидания самые радужные от этого турнира, несмотря на то, что пока Skate America для дуэтов из России складывается не слишком здорово. Я в первую очередь говорю о соревнованиях спортивных пар. Дело в том, что наши спортсмены и Ксения Столбова с Федором Климовым, и выступавшие до них Кристина Астахова с Алексеем Рогановым, ну, мягко говоря, не здорово выступили во время короткой программы и в итоге занимают после первого дня соревнований 5-е и 7-е места, соответственно, из 8 соревновавшихся спортивных пар. Но зато отменно выступили наши девушки. Евгения Медведева не оставила ни единого шанса соперницам. Впервые в карьере набрала больше 70 баллов, 70,92, и именно она возглавила таблицу у спортсменок. Ну и Юлия Лепницкая выступила тоже очень прилично. Единственное, что ей не до конца удалось на льду Дворца спорта в Милуоке, это злополучный флип, ну, который наконец-то был исполнен с правильного ребра. Тем не менее, некоторая помарка на приземлении, и в итоге небольшие минусы от арбитров. Плюс ко всему, у Лепницкой все прыжковые элементы были исполнены в первой части программы, и, как следствие, она не добрала некоторых надбавок, на которые оказалась способна Женя Медведева, у которой, напротив, все прыжковые элементы были исполнены во второй части программы, и в связи с этим она сумела набрать столь высокую сумму баллов. Неплохо потенциально смотрелась Грейси Голд, но она осталась без элемента, сдвоив, по-моему, флип, да, сдвоив флип, и в итоге она заняла только лишь... А вот какое? Второе или третье место? В общем, не принципиально. Там Голд и Мияхара где-то примерно в одних и тех же оценках, на 6 или около того баллов отставая от Евгении Медведевой. Ну и дальше Лепницкая и еще одна американка Чен. Хочется верить, что у Юли получится побороться за пьедестал почета. Ну а пока остается всего 1 минута. Это означает, что ждать осталось совсем недолго до начала соревнований танцоров, где очень серьезные надежды мы возлагаем на российские танцевальные дуэты. Не просто пришлось в прошлом сезоне Виктории Синицыной и Никите Коцалапову на чемпионате России. Они очень здорово смотрелись в произвольном танце, но ввиду того, что до этого несколько стартов подряд их катание
было неубедительным. Оказались они еще и на первенстве нашей страны за пределами тройки призеров. Впрочем, когда такое серьезное соперничество, как в нашей стране, в том или ином виде фигурного катания, каждый раз находится тот, кто недоволен результатами. О чем это говорит? Это говорит о том, что конкуренция у нас буквально в каждом виде просто великолепная, сумасшедшая, и она, как правило, рождает великих чемпионов. Пока же Виктория Синицына и Никита Коцалапов. They're here competing on behalf of Russia. Please welcome Victoria Sinitsina and Nikita Katsalapov. Российский танцевальный дуэт Виктории Синицыной и Никиты Коцалапова на льду. Спортсмены сделали отчаянный шаг в своей карьере. Уехали в Соединенные Штаты Америки, чтобы тренироваться в группе Марины Зуевой. И на короткий танец этого сезона взяли ни много ни мало «Лебединое озеро». Это тоже своего рода вызов. Вызов, возможно, в том числе и недавнему прошлому. Но не будем об этом. Прошлое осталось позади. На льду наши спортсмены. Петр Ильич Чайковский звучит под сводами Милуоки. Публике очень понравилось выступление российских спортсменов. Довольны и сами Вика с Никитой. Теперь давайте дождемся вердикта арбитров. Но по тому, что мы видели на льду, оторваться от наших красавцев было решительно невозможно. В прошлом году на турнире Гран-при России не слишком удачно выступили Вика с Никитой, заняли тогда 4-е место, что, конечно, не соответствовало их стремлениям.
не попали они на пьедестал почета. Проиграли в том числе и Пенни Кумс Николасу Бакланду, и Елене Леных с Русланом Жиганшиным, что на тот момент, пожалуй, было очень и очень принципиально. Но сейчас уже новый сезон, и будем надеяться, что все, что было раньше, поросло тем самым быльем. И теперь уже смотрят исключительно вперед и вверх российские спортсмены, не задумываясь о том, что было когда-то. Было хорошо, но сейчас, надеемся, будет не хуже. Довольны спортсмены, довольны тренеры. Марина Зуева, Олег Эпштейн. Ну что, будет ли больше, чем раньше? Во всяком случае, все предпосылки к этому есть. Так, а дедакшн откуда? Подождите, за что? За передержанную поддержку. К сожалению, минус 1 балл получают российские спортсмены. Естественно, это их лучший результат в карьере. 62,77 балла. Это на 5 баллов почти больше, чем раньше.